Руни Анжелика Антоновна. Памятник сделан в Австрии, Крамскому, 1887. Шишкин, 898. Корзухин, 894. Боголюбов, Кустодиев, 927. Ой. Опять смотри, она танцует вокруг. Боткин. Ой. Ой. Скульптор Клод, который коней сделал. Софья, ты видела? Клод. Петр Карлович. 1867 год. Там ничего интересного. Вот здесь волку бьет. Да. Академик Тархан Муравьев. Восьмой год. С короной. Подожди, это же ягоды несъедобные. Ни в коем случае в рот не брать их. Все, уезжаем, уходим отсюда. Все, не дай бог. Подожди, ланскую давай еще найдем. Ягоды несъедобные. Все, я пошла отсюда. Все. Все, вы скажете. Ну мы там ехали. Скульптор Пименов.
Хутор Гинцбург. Стасов, ВВ. Поборник русского искусства. Живопись, театр, музыка. Корчагина, Черкасов. Товстоногов. Певцов. 34-й. Мария Шимановская, польская пианистка. Врач. Олимповна Екатерина Шуманова-Симоновская. Варякин. Захаров. 50-й год. Заслуженный артист Тартаков. Мельников. Танеевы. Нет, по-моему, там еще один фарш остался. А я